день, дорогие мои бубочки, любавочки, добрый день, дорогие мои шабуничечки. С вами всегда ваша Мишель Шанель. Дорогие мои, с вами как всегда ваша Мишель Шанель не на виде. Да, потому что мы сегодня будем говорить о кинутых банях. Вы знаете, дорогие мои друзья, сегодня будет для кого-то плачебно, для кого-то будет... Не знаю, каким это программа, но я все-таки хочу ее начать. Вы знаете, кинутые парни, каково им и что они делают? Я сегодня вам об этом расскажу. Вы знаете, дорогие мои, да, такие слова очень часто мы в нашем жестоком мире слышим. Очень, очень часто мы говорим кому-то такие слова. Такие, такое слово, как я ставлю в наших отношениях точку. Или между нами все закончено. Или слова нет. Я хочу сразу вам сказать, перед тем, как вы будете эти слова своей второй половинке говорить, вы подумайте о тех словах, например, я смогу я приму его таким, какой он есть. Я сумею его понять, даже если и порой я не понимаю его. И такое слово, что я вытерплю. Я знаю, что сейчас время не такое, как мне бы хотелось. Но все-таки я знаю, что это время когда-нибудь пройдет. Когда-нибудь я поборую Это время со, своим, со своей второй половинкой. И мы дойдем вместе до финиша. До вдвоем. Вы знаете, дорогие мои друзья, кинутые парни, каково им? А я вам скажу, каково им. Им очень грустно им очень, очень обидно. Иногда такие кинутые парни с такими словами, как «У нас, «у нас больше ничего не выйдет, ничего не получится». Вы знаете, каждый человек воспринимает такие слова не так, как ему хочется порой. И если он действительно любит этого человека, и этот человек ему будет говорить у нас ничего не выйдет. Этот человек потом себя начинает угнетать. Угнетать тем, теми словами, что он никому не нужен. Что даже любимый человек его кинул. А все за чего? Из-за наших поступков. Вы знаете, кем человек чувствует себя одиноким. Он вот он приходит после работы в свою квартиру, да, а в квартире пусто. Ложится, поел, ложится в холодную кровать, его даже никто не согреет, не обнимет, а ему так этого хочется. И вы знаете, дорогие мои друзья, человек даже с таким железными нервами, он сдается, он просто сдает свои позиции. Он режет себе вены, он прыгает с балкона, он топится в океане и везде, чем хочешь. Он хочет умереть просто от скуки. Не от скуки, а от того, что он один, и его никто не хочет. С ним никто не хочет быть и не иметь никаких контактов. Этим человеком приходится очень трудно. Вы знаете, дорогие мои друзья, люди порой не осознают, что они говорят своим половинкам. Пусть пьет, пусть ругает но не говорить такого слова, что между нами все, все закончено. Пусть эти слова никто даже не услышит. Пусть слова нет, не звучит в лексиконе этих, этих людей. И посмотрите, дорогие мои друзья, очень много встречался с теми людьми, которые годами сидят в депресснике. Я их спросила, а почему ты сидишь так? Почему ты угнетаешь себя? А он мне дает такой ответ. Меня кинул мой парень. Ну, что ему скажешь? Что он вернется? Не уверена. Что он что-то будет предпри предпринимать? Не уверена что он что-то будет делать для того, чтобы вернуть, я в этом не уверена. И мне просто обидно за тех парней, которые вроде бы, вы знаете, достойные. Достойные, хорошие люди. Может, просто не того выбирали. Я вам дам такой один совет, мои дорогие кинутые парни. Ищите, не оставайтесь. Из миллиардов выберите одного. Пусть он будет некрасивый. Пусть он будет криворукий. Но ты найдешь в нем то, что тебе иногда мешало. Что тебе иногда не хватало. Извиняюсь, просто я уже просто это... Вы знаете, дорогие мои, друзья, я сегодня приехала с клуба и пикап другого. И вы знаете, вот в интернете прочитала у Руслана такие очень печальные слова, очень стихотворения. Вы знаете, такие люди всегда пишут. Они хотят кому-то высказаться. Но кому? Они ищут те глаза, которые их поймут, но не находят. Они ищут того человека, который его полюбит, но не находят. И вы знаете, пока здесь у нас полчеловечества, полчеловечества страдает, по херню как одиночество, и опускают руки, просто опускают руки. Они больше не хотят не бороться за свою любовь, ничего. И вы знаете, приходится, приходится писать в интернете такие фразы. А я любила тебя, любила, вот и докатилась, что ты от меня и ушел. Вы знаете, дорогие мои друзья, все вы меня всегда спрашиваете, у меня ли есть парень или нету. Я не буду отвечать на вас, на этот вопрос ваш. Просто не хочу. Не хочу и все. И вы да, знаете, я считаю себя тоже кем-то. кем не любящим человеком. я с ним прошла очень много. Мы были в бедности и в богатстве. Мы были в радости и в горе. Но не судьба такова была. И я не сдалась. Я не сдалась. Я иду уперто вперед. И пусть я из миллиардов выберу одного, пусть одноногого, пусть безрукого, пусть просто немого, но я найду. Я найду того человека, который мне скажет, а я тебя люблю. Я не считаю тебя брошенной. Я просто считаю себя одиночкой. Говорят, что так легче жить, но нет. Не верьте словам, одиноким не рождаются, ними после становятся. Это слова Алисы Фредлих, и все прекрасно мы их знаем. Вы знаете, дорогие мои друзья, я желаю одиноким парням не оставаться идти уперто вперед. И пусть пройдут года, тысячелетия. Пусть у вас уже пропадет желание. Но в один прекрасный момент ты узнаешь того человека, который тебе нужен. Да, знаю, что сразу он не кинется тебе на руки и скажет, привет, я твой. За него тоже придется бороться бороться иногда в жестокой, в жестокой войне. Иногда придется рвать на себе волосы и думать, что, что ему сказать при встрече. А иногда просто ты его обнимешь, и он все поймет. Дорогие мои друзья, перед словами между нами все закончено, с теми словами «У нас больше ничего не получится». Подумай. Трижды подумай. Четыреста подумай. О том человеке, которому ты эти слова говоришь. И подумай о нем, как ему будет в слова. Без разницы, или ты это скажешь мягко, или скажешь это грубо, или скажешь напрямую. Без разницы. Я прошу вас, дорогие мои друзья, думайте, что вы скажете. Каково будет этому человеку слушать такие слова? Слова «нет», слова «между нами ничего не будет». Между нами ничего не, не это вот, не, между нами ничего не получится. Подумайте. Потому что не дай Боже, вы пропустите того человека, который действительно вам будет в трудную минуту нужен. А порой его даже вы и не узнаете. И не говорю вам о том, чтобы вы с каждым общались, с каждым ебались. Что приносит секс? Да, не спою. отношения. Но какие эти отношения? Раз, два и разбежались, да? Я не думаю, что секс приносит ваших отношений. Да, приносит, я же говорю, приносит полгода будете ебаться, три года будете ебаться, но потом разбежитесь с себя. А что? А что дальше? Обратно а начнете? Я думаю, вам уже этого не захочется. Знаете, как говорят, жизнь прожить не море перейти. Так что, дорогие мои друзья, я убедительно вас прошу, перед словом «нет» подумайте, что с человеком случится или что с ним будет после ваших слов. Пусть они будут плачевными для кого-то, пусть они для кого-то будут печальными, но я хочу, чтобы вы даже после своих разрывания отношений звонили этому парню. И порой даже спрашивали, привет, как у тебя дела? Как живешь? И пусть это будет звонок раз в неделю, пусть это будет звонок один раз в месяц. Но звоните к нему, узнавайте, как у него дела. Потому что кинутым человеком быть очень тяжело. Кинутым парням очень тяжело. Иногда у нас даже парни есть такие ранимые. Вот сами они делают очень большую ошибку в своей жизни. И чтобы этих ошибок не было, дорогие мои, говорите себе такие слова. Я смогу с ним прожить. Я смогу его понять. Я сумею его простить и порой полюбить, как говорят, стерпится, слюбится. Я думаю, терпеть вам недолго. Я желаю всем кинутым парням не оставаться, идти вперед. И пусть с миллиарда вы, вы выберете своего одного. Но этот день будет с вами до конца вашей жизни. И думайте, кстати, о том, кто вам при старости подат, подаст кружку воды. Хотя бы за это задумайтесь. Потому что мы сейчас молодость гнобим, а в старости мы будем жалеть о том, что было с нами молодость. Ну, это была программа Кинутые парни. Как всегда, с ведущий, И Извините, вот такое видео я сегодня очень устала. Вот. Сегодня очень устала ее. Если вы что-то не дослышали, если вы что-то не поняли, пишите ко мне в личное сообщение. Я всегда в интернете смогу принять человека такого, какой он есть. Разве что только не напрашивайтесь, бо я могу быть и жесткой. С вами была ваша Мишель Шанель, всем папа, люблю вас, целую. А, кстати, Вергилия, блядь, ты нахуй меня добавляешь в эти собеседования свои. Смотри, какие-то малолетки нахуй мне пишут, блядь, срань какую-то. Зафилы, блядь, одни, нахуй понаходились там в России. Что за хуйню вы там страдаете? Ты смотри, блядь, на нее. Я сделала одну, собес... одну беседу. Фанаты Мишель Шане. А ты нахуя не разослала всех малолеток, блядь? Сделай мне. Такую, такую беседу, где называется «Фанаты Мишель Шанель». Пусть их будет 29, со мной 30, но будут они порядочные. Их час чтобы я такого не слышала, блядь. Девка, девку выебал конь. Конь педальный. Господи ты мой. Дорогая моя Вергиля, если ты в зоофилка нахуй, то гудпай Америка отсюда. Сосала нам. Если я сегодня не увижу беседу фанаты Мишайшаны, я уволю тебя нахуй со своего контакта. Если ты еще не врубилась, то ты мне уже немного достаешь, сука. Поняла? Чао, я жду твоего ответа.